Наше слово, которое я хотел поделиться сегодня, я называл вот таким образом. Давайте сначала откроем Библию и прочтем книгу Откровения, 8 главу, мы читаем 3 стих. «И пришел иной ангел и стал перед жертвенником, держа золотую кадильницу, и дано было ему множество фимиама, чтобы он с жертвами, с молитвами всех святых возложил его на золотой жертвенник, который перед престолом». Аминь. Слава Господу. Это книга Откровения, где апостол, пророк Иоанн имеет переживание в духе, и Бог показывает ему вещи, которые и на небе, и то, что будет в грядущие времена. И рассматривая все, что происходит на небе, мы видим, он говорит, что он видел ангел, который стоял перед жертвенником, держал кадильницу, и кадил перед престолом, перед жертвенником, и имели фимиам, множество фимиам, молитв святых. Есть еще другие местописания, также в Откровении, подобного рода. То есть мы имеем понимание здесь, что на небе, что небо существует. Небо, которое мы видим, это называется первое небо, которое физически. А есть небо, которое не физически. Только когда человек становится полностью духом, вот тогда он может иметь представление или видеть издалека, или даже войти в это небо. Когда будем читать Откровение 1 глава, 2 глава, 3 глава, мы увидим, как Бог говорит, что «зайди сюда, я покажу тебе, что надлежит быть скорее». «Зайди сюда». И он говорит, я увидел дверь, которая открылась на небе, и я вошел в небо. То есть жизнь кипит не только в нашей вселенной, которую мы знаем. Есть другая вселенная, которая является духовной. Эта вселенная, это царство, мы не можем видеть его сейчас. Если только исключение, когда Бог показывает видение, как мы читали. Оно существует. Библия дает нам понимание, что именно небо на небесах или на небе есть определенное, конкретное, реальное царство, где и Бог является царем, где есть много жителей, которые имеют духовные облики, духовные тела. Они реальны. Иисус намеками показывает нам, что вселенная, в которой мы живем, это вселенная, которая пройдет, это вселенная, которая как тень, как не настоящая. Мы иногда слишком серьезно относимся к вселенной, в которой мы живем в теле. Иисус показывает, что есть другое царство, есть другая вселенная, которая настоящая. И когда личности попадают и начинают жить в ту вселенную, о которой Иисус говорит, я образом выражаюсь в вселенной. Слово вселенной в Библии нету. Я выражаюсь, чтобы мы так понимали. Царство называется. То они начинают понимать, что царство земли, где мы жили, это было как мгновение, как тень, как не по-настоящему, как будто бы человек спал, как будто бы сон. Сегодня все наоборот. Для человека более настоящая вселенная это как вот это. А на самом деле это эфемерные вещи, это вещи неустойчивые, это вещи, которые меняются, это вещь, которая пройдет, это вещь, которая просто как тень. И когда Иоанн переживает это видение, он видит настоящие вещи, не как туманы, как написано через тусклое стекло. Нет, он более конкретно, он осознает все более четко, конкретно. И он видит, что на небе есть престол. Конечно, на небеса есть много престолов и будут много престолов. Но есть главный престол, это престол Божий. И он говорит, что перед престолом был жертвенник. Это жертвенник золотой. Жертвенник – это место, куда надо
полагать, или где надо полагать, жертвы. Жертва или жертвенник для жертвы. Всякая жертва надо полагать на жертвеннике. Так что на небе есть золотой жертвенник. Если есть там золотой жертвенник, значит, это место приготовлено Богом по воле Божьей, чтобы там туда полагали, приносили жертвы. Так что на небе приносят жертвы. И первая жертва, которую мы видим здесь, это молитвы святых. Аллилуйя. Если на небе есть жертва, то есть жертвенник, который ожидает жертвы, значит и на земле были и должны быть жертвенники, которые будут ожидать жертвы. Аминь. Бог спроецировал вещи и продолжает работать так, чтобы много чего на земле, именно по воле Божьей, было как бы отражение того, что на небе. Я повторю. Бог проецировал мир или работает так, чтобы много, не все, много, что есть и должно быть на земле по воле Божьей, было отражение того, что есть на небе. Аминь. Аллилуйя. Бог дал мудрость людям строить дома и жить в них. Это означает, что на небеса есть дома. Поскольку на небе есть жертвенник, который ожидает, предназначен для жертвы, Бог восхотел и хочет, чтобы и на земле были жертвенники, которые ожидают, что? Жертвы. Итак, наша тема называется сегодня «Сила благоугодной жертвы Богу». Однажды я чуть-чуть касался этот вопрос. Я возвращался к этому, потому что я чувствую, что церковь чуть-чуть созрела, чтобы услышать более конкретное учение. Это не будет проповедь, это будет учение. Я буду говорить медленно, постараюсь, и буду делать акцент на необходимые вещи, которые мы должны знать. Потому что по милости Божьей христианам дано привилегии понимать и знать тайны Царства Божьего. Итак, сила благоугодна Богу жертвой. Мы могли бы также назвать это силы или тайна жертвой. Жертва и жертвоприношение – это таинственная вещь в духе. Это как мистерия, если выразиться на другом языке. Это как чудо. Сразу у верующих поднимется вопрос. Хорошо, это на небе. Мы точно не можем знать, для чего там. Но а на земле? Когда мы смотрим в Старом Завете, мы убеждаемся, что на земле от начала наши предки, которые веровали в истинного Бога Адонай, они имели практику создавать или строить жертвенники, куда они приносили жертвы. И вообще это Бог приучил их к этому. Это Бог дал им это откровение и понимание. Они имели откровение о жертвах благоугодно Богу. И они понимали, что есть сила таинственная во всякой жертве. Аминь. Поэтому, конечно же, когда будем читать Библию, начиная от Бытия, мы увидим, как мужи Божьи, жены Божьи, они были всегда устремлены на то, чтобы строить, создавать жертвенники и приносить Богу жертвы. Хочу вам сказать, что практика жертвоприношения, когда мы слышим слово «жертва» отдельно и «жертвенник» отдельно, сердце наше спокойно. А когда мы слышим выражение «жертвоприношение», а вот тут все меняется.
сердце начинает раздражаться, потому что это комбинация слов, да, сочетание слов, как бы более всего у евреев правильно понимается, а у язычников всегда мы начинаем думать о колдовстве, об иисусских вещах. Потому что только в колдовстве в основном речь идет чаще всего о жертвоприношении. А у наших предков по Писанию все было не так. Слушай меня, пожалуйста, есть практика жертвоприношения. Слово жертвоприношение означает, это определенная практика. Это определенная духовная практика, где есть жертвенник, куда полагают жертвы. И, кстати, эта духовная практика люди получили от Бога. Это Бог приучил людей совершать жертвоприношение. Но параллельно с этим, когда дьявол упал с неба, он принес эту практику тоже. Поэтому царство тьмы и агенты царства тьмы, которые занимаются сатанизмом, колдовством, они также совершают жертвоприношения, и они знают тайны, силы жертвоприношения. К сожалению, со времени христиане мы потеряли или теряем понимание таинства или силы жертвоприношения. В то время как царство тьмы, все, которые поклоняются идолам, они сохранили это таинство. Потому что они знают, если у Бога на небеса есть, даже в Новом Завете, последняя книга Нового Завета говорит о том, что на небе есть жертвенник золотой, и туда ангелы приносят, и понимают оттуда жертвы. В данном случае в форме молитвы святых. Благоухание. Если это даже в Новом Завете упоминается на небе, значит, практика жертвоприношения должна оставаться и на земле. Сегодня я поделюсь с тобой откровением, которое позволит тебе сделать скачок в духе. Когда ты вернешься домой, ты почувствуешь, что ты узнала вещи, которые сделают тебя сильнее в духе. Аллилуйя. В Старом Завете мы привыкли к этому, потому что где бы мы ни читали, мы читаем о жертвах. Мы читаем о жертвеннике. Это мы воспринимаем это как бы естественным образом. Но когда мы приходим в Новый Завет, мы начинаем зацикливаться на некоторые послания апостола Павла, кусочки посланий других апостолов и на Евангелие. И мы часто там не находим жизнь людей от начала до конца, как жизнь Авраама. И мы не знаем, совершали ли они жертвоприношение или нет. Апостолы, сыны апостольские, мужи Божьи, как у них вопрос стоял по отношению к жертвоприношению или к жертве. Когда мы будем рассматривать и изучать Старый Завет, особенно в книге Бытие, Исход, Левит, Второзаконие, Числах и вообще дальше, и во времена царей, Первого царства до Четвертого царства, мы везде будем видеть жертвоприношения, то есть жертвы и жертвенники. Жертвы и жертвенники. В основном мы увидим там, что эти жертвы и жертвенники были разные. Я перечислил местописания, которые я не буду читать, их много, что вы могли читать дома. Исход 40, 9-10. Исход 40, 26. Исход 40, 29. Исход 39 глава. 38, 39. Можно это прочитать дома. Когда мы будем рассматривать эти местописания, мы увидим, что жертвы бывали разные, и
жертвенники бывали разные. Иногда, в основном, жертвенники соответствовали жертве. Там вы будете читать медный жертвенник. Жертвенник, который был сделан с меди. Другие будем читать жертвы, которые были сделаны с камней. Третий будем читать жертвенник, который был сделан, который просто горел, потому что туда надо было бросать дрова. И не жертвы мы увидим в святых святых во времена Моисея были жертвенник золотой. Это Бог сказал Моисею, что он сделал похожий на небесный. И все эти жертвенники имели предназначение, чтобы на них полагали жертвы. И жертвы были разные. Жертвы, они были разные по двух моментах. Может быть, много причин были, которые Бог подсказал им. Но мы находим в Библии более доминирующие это два момента. Первый момент – это ценность жертвы. Насколько это дорого стоит перед Богом и перед людьми. И второй – по какой цели, по какой причине эта жертва приносили. Поэтому в Старом Завете мы видим такие вещи, такие жертвы, как Бог говорил им жертвы за грех. То есть, были жертвы на определенные жертвенники. Это могло быть жертвенник сделан, куда бросали дрова, или жертвы медные. И туда приносили жертвы за грех. Потому что медь, как такова, это был прообраз суда. То есть, чтобы судить грех. Поэтому они приносили. Некоторые жертвы были жертвы именно за грех. Если человек осознавал свой грех, приходил к священникам, священник давал ему рецепт, что надо принести, кого надо, что надо убить и что надо принести. И как должен выглядеть это животное или это птица. Он приносил, священник проверял, сказали, все подходит. И они резали, что-то там делали и приносили, полагали на... И когда фимиам запах поднимался, да, после этого священник провозглашал, что человек это прощен. Все. Это была жертва за грех. Были другие жертвы, которые приносили на некоторые жертвенники. Это были жертвы благодарения. Скажи благодарение. Кто-то мне сказал, жертва благодарения, это выражение апостола Павла, это Новый Завет. Это в Старом Завете были. Жертва благодарения. Разные причины были, я об этом буду говорить более подробно. Почему люди должны были, скажи должны были принести жертвы. Слушайте, жертвы, но благодарение. Были другие жертвы, назывались жертвы мирные. Мирные жертвы. Это другие, это не жертвы благодарения. Определенные рецепты были, кого надо, что надо убить или что надо собрать. Иногда были не жертвы, что надо что-то убить, например, корова, да? А иногда надо пшеницу принести или хлебное приношение. То есть это все было в контексте жертвы. Жертвы мирные, и были другие жертвы, которые они назвали жертвы всесожжения. Я предполагаю, что есть еще другие жертвы, которые имели место в Старом Завете, просто нет такой более подробности. Вот, я могу говорить об этом, но я не хочу запутать вас. Вот 5-6 жертвы, которые там часто говорится. Это Старый Завет. Теперь мы приходим в Новый Завет. Братья и сестры, мы должны помнить, что духовные ноги христианина похожи на физические ноги. То есть их два. Вы не понимаете, да? Мы демонстрировали это в прошлый раз. Когда человек ходит, у него только одна нога, конечно, он может ходить, но трудно, тяжело. Но когда две ноги, он более устойчиво может ходить. Даже если они болят. Правда, да? Конечно. Это прообраз того, что духовность человека, христианин, он должен опираться на два фундамента, которые в конце концов есть один фундамент. Это Старый Завет и Новый Завет. Послушайте меня, пожалуйста. Много чего дано нам Богом в Старом Завете более подробно. В Новом Завете
Бог эти подробности не повторяет. И он говорит об этом одну фразу и идет дальше. Нам может казаться, что в Новом Завете это не нужно. Нужно. И иногда наоборот. Некоторые вещи Господь и апостолы раскрыли более подробно в Новом Завете. А в Старом Завете мы видели это только у пророков через какие-то 2-3 стихи. И мы думали, что это не нужно. Поэтому, чтобы иметь полностью более глубокое понимание, познание сердца и воли Божьей, нам надо вникать и в Старый Завет, и в Новый Завет. И не только это. Нам надо молиться, чтобы Бог давал нам откровение, соединять эти заветы и увидеть, откуда что начиналось и куда все идет. Вы заметите, говоря о жертвеннике и о жертве, я прочитал последнюю книгу Библии. Я часто так делаю. Я должен найти в Новом Завете что-то, а потом я возвращаюсь в Старый Завет. И я начал видеть, почему так было и почему так стало. То, что на небе, никогда не придет. Оно всегда будет. Значит, воля Божья в том, что жертва всегда была. И жертвенник. А как это возможно? Я-то думал, что жертва связана только с тем, что человек согрешил, принес жертву, покаялся, и все. А Бог говорит, это одно. Но это не только это. Поэтому имеем такие жертвы, которые я перечислил. Жертвы за грех, жертвы всесожжения, жертвы благодарения, жертвы и тому подобное. Ну хорошо, но как, исследуя этот вопрос, мы приходим в Новый Завет. Что такое жертвенник в Новом Завете? Какие жертвы угодно Богу в Новом Завете? Где их переносить? Где строить эти жертвы? Это, понимаете вопрос? Потому что мы должны увидеть этот вопрос в совокупе. Давайте откроем местописание. Послание апостола Павла к Римлянам, 8 глава, мы читаем 3 стих. Как закон, заповедь, закон Моисея, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобие плоти греховной, в жертву за грех, и осудил грех во плоти. Аминь. Бог, Отец, в полноте времени послал свое Слово, который стал плотью. Имя Ему, имя Ему, имя Ему. Аминь. Слава Господу Иисусу. Но Бог послал Сына Своего, чтобы привести Его. Куда? В жертву за грех, будучи в теле. Как закон ослабил были плотью, бессилен стал закон, то Бог послал Сына Своего в жертву за грех. Когда в Старом Завете человек согрешал, были такие грехи более серьезные. Чтобы получить очищение, они приходили к священнику. Священник подсказывал, что принести. И они шли домой, собирали все это. Или покупали, искали, нашли. И приносили, и полагали на жертвенник. Человек или брал из дома, или покупал, должен был принести то, что сказал священник. Это было от него. Это было, если он покупал, это за свои деньги. Если он занимался скотоводством, это было это его труд. То есть он приносил это от себя. Здесь написано, Бог, Отец, сам послал своего Сына. Куда? В жертву. Запомните это. Там написано. В жертву. За что? За грех. Бог-то не согрешал. То есть это за грех какого-то человека. За грех людей. Не мы принесли Богу жертву. Слушайте меня, пожалуйста. Иисус не наш. Мы не родили Иисуса. Или мы не купили Иисуса. И как сделать, чтобы Бог умилосердился над нашими грехами, и мы взяли Иисуса, принесли в жертву, убили, дали Иисус Богу. Нет. Написано, сам Бог взял своего Сына, спустил на землю и привел его в жертву на жертвеннике кому? Себе.
потому что гнев за грехи людей может утихнуть только если будет пролито крови невиновного. Такого невиновного на земле не было. Поэтому Бог взял своего Сына, Слова, спустил в плоть, в тело, который жил посреди нас, и в нужное время Он был убит. Тело и кровь было понято как жертва перед Богом. Но это не мы приносили Богу жертву за свои грехи. Это Бог, чтобы помочь нам. Потому что у нас не было ничего на земле, что мы могли принести Богу, чтобы грехи были омыты. Ничего не было. Поэтому Бог по милости, скажи по милости, взял своего собственного Сына, принес в жертву кому? Себе. Всякая жертва имеет цель, предназначение. Всякая жертва должна быть положена на жертвеннике. Вы со мной? Аллилуйя. Жертвенник, на который была положена жертва, который Бог, Отец сам принес, это жертва, это Иисус Христос. А жертвенник, это Голгофский крест. Когда мы приходим к Богу и спасаемся, мы спасаемся по благодати. Теперь вы понимаете, что такое благодать? Что кто-то заплатил за это, и мы приняли это даром. Кто это заплатил? Бог Отец. Сам Отец, я же читал об этом, принес в жертву Сына Своего, кому? Себе самому. Видите, где спрятана тайна милости Божией. Поэтому эта жертва была жертва за грехи людей или жертва за грех. Чтобы это понять, я дал вам местописание, вы прочтете, именно так они делали. Тут разница в том, что там люди сами приносили жертву от себя. А Бог здесь, Он приносит от себя жертву себе, чтобы помиловать нас. Потому что у нас не было ничего, кого мы могли бы привести, чтобы покрыть все грехи или очиститься. Поэтому Бог помог нам. Это и есть милость. Аминь. Сила это жертвой по имени Иисус Христос. Это то, что всякий грех, который вошел в мир через первого Адама, всякий грех получает прощение и будет омыт драгоценной кровью Иисуса Христа. И когда омыты кровью Иисуса, тогда мы имеем примирение с Богом. Теперь мы дети Божьи. Древнее прошло, и теперь мы новое творение. Вот эта сила жертвоприношения, которую Бог совершил от себя и к себе. Поэтому мы через веру попадаем в силу этого жертвоприношения Божия, и мы получаем прощение грехов, и мы получаем новую жизнь во Христе Иисусе. Аминь. Если все только на это заканчивалось, тогда в Новом Завете Павел не говорил бы о других жертвоприношениях. То есть имеет место или остается место в нашей жизни, чтобы были еще другие жертвенники и другие жертвы. Я сказал вначале, всякая жертва имеет цель. Алло? Имеет цель. Поэтому читали жертву за грех и в Старом Завете, и в Новом Завете. Жертва Иисуса Христа не делает нас богатыми. Бог не давал своего Сына в жертву, чтобы мы стали богаты на земле. Нет. Жертва Иисуса Христа не делает тебя помазанным. Бог не дал жертву, чтобы ты стал помазанным. Нет. Вы со мной? Жертва Иисуса Христа. Бог не совершил эту жертву, чтобы мы не болели или не умирали. Нет такого. Это жертва не для этого. Жертва Иисуса Христа не было совершено так, чтобы мы могли опираться на эту жертву,
чтобы все наши родственники покаялись. Нет. Жертва Иисуса Христа была совершена. Отец совершил жертву себе, имея в виду нас. За что? За грех. За грехи. Все. Поэтому это самая главная жертва, которую Бог почел нужен для людей. Но главное не означает единственное. Вы со мной? Если мы что-то делали главное, это не значит, что все другое не важно. Чтобы начать строить дом, что главное мы делаем? Фундамент. Но теперь, когда фундамент закончился, мы походили, фундамент очень твердый. Принесли там туда подушку и начали там жить. Нет, она главная. Видите? Но не все. Поэтому Бог, помогая нам, понимая силу жертвы, Бог сам совершил жертву, чтобы прикрыть вопрос с грехами и со спасением. Почему в Старом Завете люди приносили разные виды жертвы? Я показал вам, что не все жертвы были за грехи. Были другие жертвы благодарения. Вы со мной? Конечно. Итак, другие жертвы, кроме жертв за грех, которые люди практиковали по откровению от Бога, они были нацелены на то, чтобы культивировать разные сферы жизни с Богом. Скажи аминь. Иметь определенное отношение с Богом, сотрудничество с Богом в разных сферах жизни. Поэтому жертвы благодарения не закрывали грехи. Эта жертва была направлена к Богу. Эта жертва имела название, имя. Эта жертва была жертва благодарения. Когда Бог получал это, говорит, Нухан, это жертва благодарения. Значит, они выражают мне благодарность. За что? И Бог начал ревизировать эту сферу, где они выражают что? Благодарение. Бог любит жертвы. Давайте я вам скажу даже тайно. Все духи любят жертвы. Сатана очень любит жертвы. Колдуны знают, экстрасенсы знают, маги знают. Чем больше цена жертвы перед дьяволом, чем больше дьявол доверит тебе много бесов, чтобы ты творили бесовские чудеса. Откуда у сатана такое знание? Он копирует у Бога. Поэтому жертвы, которые люди приносили за грехи, они были ценны в Старом Завете. Но не до такой степени, чтобы грех на человека был разрушен. Они имели силу всего лишь, чтобы покрывать грехи. Но когда жертва Иисуса пришла, всякий грех был что? Разрушен. Есть сила во всякой жертве. Но жертва от жертвы разные. Теперь давайте углубимся в Новый Завет. Я удивлю некоторых людей, для некоторых из вас будет как новая терапия. Но я верю, что если мы пойдем не терапия с выводами, будем изучать этот вопрос дальше, а может быть некоторые начнут практиковать в этом, я обещаю вам во имя Иисуса, вы увидите прорыв в жизни. Это изучено не мною, но мужами Божьими, которые идут впереди нас. Если у них получается, у нас тоже получится. У меня всегда это железная логика. Если у них получается, они тоже люди с промахами. Если у них получается, когда они практикуют это, значит у нас тоже получится, потому что Бог нелицеприятен. Хорошо. Давайте откроем Писание и прочтем Бытие, 22 глава. Я читаю 1-2 стих. И было после этих происшествий, Бог испытал Авраама и сказал ему: Авраам, он ответил: вот я. Бог сказал: возьми сына твоего единственного, которого ты любишь, Исаака, пойди в землю и там принеси его во всесожжение на одну из гор, о которой я
скажу тебе. Авраам проснулся рано поутру и взял дитя, чтобы идти и убить для Бога. Скажи, рано поутру. Некоторые жертвы имеют силы из-за скорости. Пока ты будешь думать, жертва теряет силу. Рано поутру. Но вы должны понимать, Авраам это не ты, это не я. Бог подвел его к этому позже. Это было для него серьезное испытание. Даже переводчики перевели по-русски по-другому. Они написали искушение. Потому что это было такой тип испытания, как бы не свойственно Богу. Это исключение. Поэтому Бог тебе не говорит сегодня перенеси дочь или сына. Нет. Это было для Авраама, но это было иносказание. Потому что Авраам был как прообраз Бога, пророческим образом. Сына единственный, это Исаак, семя его. Единственный, да? У Авраама написано твоего сына единственного. Авраам как пророческая тень Бога. Исаак это пророческая тень Иисуса. У Авраама написано единственный сын, а у Бога написано единородный. Вы понимаете, да? Поэтому то, что мы говорили к римлянам, это Бог взял единородного сына и принес. Это в Новом Завете. В Старом Завете Бог показал пророчески, как Он будет поступать в будущее. И Он сказал: Авраам, ты будешь отцом, как я, у многих людей, сделай это. Но вы знаете, чем закончится, Бог не позволил, потому что Он испытал его сердце. Но вы зачитайте, что Бог не сказал Аврааму: иди принеси сына в жертву, да? Потому что ты в грехе. Не было такого. Там написано жертва всесожжения. Жертва всесожжения не жертва за грех. Бог не мог сказать Аврааму принеси жертву за грех, потому что Авраам учился ходить перед Богом свято. Поэтому он использовал другую форму жертвы, но там суть была, чтобы просто показать, как я, будучи Богом, имею единородного сына, позже я поступлю как ты, чтобы спасти людей. Но это была жертва за грех, о котором мы читали к римлянам. Хорошо? Когда будете смотреть жизнь Авраама, вы увидите, что Авраам любил приносить жертву Богу. Вы не будете считать, что он приносил, каждый раз, когда он грешил, он приносил жертву Богу за грехи? Нет. Но он любил приносить Богу жертвой. Почему? Зачем? Бог так и тебе открывается. Он часто говорит с тобой: зачем эти жертвы? Сегодня мы узнаем. Итак, первый тип или вид жертвы, который имеет силу в духе в Новом Завете. Скажи в Новом Завете. Это жертва по имени семя. Скажи семя. Есть жертва по предназначению и по ожиданию имеет название. Эта жертва в Библии названа семя. Итак, жертва по имени семя. Когда будем читать Иоанн, 12 главу, и 23-24, там как раз мы увидим, Иисус сказал им в ответ: пришел час прославиться Сыну Человеческому. Истинно, истинно говорю вам, если пшеничное зерно, пав в землю, не умрет, то останется одно. А если умрет, то принесет много плода. Это жертва имеет название семя. Будьте очень внимательны. Я хочу поделиться более взрослой вещью в духе. Бог, когда Он отдал своего собственного единородного Сына, конечно, самый первый, это была жертва за грех. Грехи людей. У Бога нет грехов. Он не за себя это сделал. Но там есть еще вторая причина, почему Бог совершил это. Иисус Христос есть единственное семя Божие. Иисус назван семя. Он тоже параллельно будет являться семя Давидова или семя Авраамова. Когда Бог благословляет Авраама, Он говорит: в семени твоим, да,
благословятся все народы земли. Но у Бога Иисус в духе есть семя. Поэтому, когда Бог отдал своего Сына на мучение, Иисус говорит это, Он говорит о себе, то, что я прочитал. Он говорит о себе, что время настало, когда Отец меня прославит. Каким образом? Меня убьют, я умру, я как пшеничное зерно буду посеян Отцом. Когда я воскресну, я привлеку кого? Много. У Отца будет много детей. Где они сейчас? Аминь. Скажи слава Иисусу. Иисус сказал, если я не умру, Он говорит, похоже на пшеничное зерно, и не растворюсь в землю, то я останусь у Отца один. Но если я соглашусь, меня Отец посеет, как зерно пшеничное, то когда пройдет время, Папа поженет много детей. Поэтому первое семя, которое в Новом Завете имеет силу, первая жертва, это жертва имени, жертва имени, аминь, жертва по имени семя. Слушайте, это Бог сделал для себя. Чтобы Бог имел много детей, подобно на первородного, Он должен был посеять кого? Первородного, чтобы все по нему стали, как Он. Поэтому мы сонаследники Христу. У Иисуса есть братья и сестры, это мы. Аминь. Их много сегодня на земле. Но Отец должен был посеять то единственное, что у него было, чтобы приобрести много похожих. Вы со мной? Это означает, чтобы много чего приобрели в каких-то сферах нашей жизни. Если будете молиться, призывать кровь, если будете поститься, ничего не будет. Надо найти семя, которое в этой сфере ты должен посеять. И когда ты посеешь семя, ты можешь ожидать спустя времени. Это семя принесет тебе плоды. Братья и сестры, сатана это знает, много экстрасенсов это знают. Чаще всего, если колдун не очень хороший, чтобы испортить поколение за поколение какой-то дома, этот человек скажет, посей или принеси в жертву твоего первенца. Когда первенца отдан в жертву, все, которые будут появляться в это поколение, будут прокляты. Это обычные трюки у дьявола, потому что он копирует это у Бога. Не бойтесь их, ничего тут трудного нету. Это обычный трюк. Это работает, потому что это духовный принцип такой, не потому что он такой крутой. Нет, он просто знает это. Когда ты знаешь что-то в духе, ты силен. Сила в духе связана со знанием. Аллилуйя. Сила в духе не связана, что ты можешь выходить с тела или летать. Нет, это связано со знанием. Когда ты знаешь это, что наверняка в этой семье было посеяно первый ребенка, когда первенец посеяно, поэтому Бог в Новом Завете, в Старом Завете, вы видите, как Бог требовал, чтобы всякие первородные были посвящены Богу полностью. И тогда Бог начинал благословлять всех детей. Когда сестра Анна просила у Бога ребенка, она не могла иметь детей, мучилась. Потом Бог дал ему. Она сказала, если дашь мне ребенка, это будет мальчик. Я с рождения посвящу его тебе, чтобы он служит тебе полностью. Все, он будет твоим. Эта молитва была услышана. Потому что это было семя. Она мучилась, не могла иметь детей. Первый ребенок, мальчик, говорит, я посмотрю, полюбуюсь, а потом отдам тебе. Будешь жить в монастыре. У священников, чтобы служили Богу. И когда она это сделала, этот ребенок, как его звали? Пророк Самуил. Бог благословляет первенца. Особенно, когда полностью отдан. Это была жертва для этой женщины. И после вы читаете, эта женщина, сестра Анна, могла еще иметь много детей. Проклятие было разрушено. Итак, семя. Жертва по имени семя. Скажи, жертва имени семя. Это то первородное, самое важное,
самое любимое, которое берет наше сердце. Семья бывает разные. Но самое прорывное семя по имени, жертва имени семя, это та вещь. Мы сегодня не приносим в жертву Богу людей. Аминь. Но мы можем посвятить. Посвящение это тоже подобно. Не точно, но подобно как жертва. Давайте мы поговорим в более приземленной форме. Когда ты занимаешься бизнесом, если ты недавно начал, возьми первые плоды, помимо десятины пожертвований, выбери ту часть финансов, которую ты чувствуешь, что я на это надеялся. Наверное, только это даст мне дальнейший рост. Посей это Богу. Лиши себя основания. Ради Бога. И посмотри, как Бог будет двигаться. Но ты не можешь это делать как-нибудь. Ты же это молитвенно. Ты можешь даже поститься за это. Сказать: Господь, я отделяю. Ты видишь, мне трудно. Это все я должен развивать бизнес. Но это первые плоды. Я только начал. Я будущее не вижу. Но я хочу, чтобы ты меня финансировал. Господь, я отделяю это, я отдаю это тебе. Я отдаю это как семя. Когда Авраам проснулся рано утром и нес ребенка, чтобы убить, это вы просто читаете об этом. Это было терзание в душе. Я об этом говорил однажды, да? А он видел, как это нонсенс. Как это возможно? Я этого ребенка ждал годы. Второго нету. Как? От Сары. Нету. Бог сказал, прости меня, Господь, как я люблю говорить, спрятался. Он сказал, иди принеси. И все. Он не повторял это. Ни молнии, ни сны, ни сновидения не было. Теперь он сидит там и думает: принеси, Господи, как это возможно? Ты меня обижаешь, это единственное. Бог молчит, смотрит, как Авраам поступит. Итак, жертва имени семя – это всегда слезы. Это самое надежное, которое у тебя было в жизни, которое ты даешь Богу как семя. Это то, на что ты рассчитывал. Всякий служитель, который совершал такое жертвой, может свидетельствовать: Бог поругаем. Не бывает. Но это должно быть правильное семя. Это должно быть промолено. Это должно быть тайна с Богом. Это должно быть вещь, которую Бог видит, что да, действительно ты оторвал от себя как бы кусок ребра. То есть что-то стоит у тебя. Это называется семя. Вот, Бог это сделал сам. Если Бог, слушай, я сижу и думаю, он же всемогущий. Неужели ему нужно, нельзя просто простирать руку и сказать: все покайтесь или всех убью? Он сказал: нет, я так людей не приобрету. Что надо делать? Он взял единственного сына, посел. Иисус сказал: я посеян как пшеничное зерно. И когда я умру, тогда Папа вместе со мною приобретет многих похожих на меня. Когда мы сеем картошку, когда мы возвращаемся туда, во времена жатвы, там та картошка одна, которую мы сели. Когда мы будем копать, мы найдем тоже одну и ту же картошку? Нет. Там будут еще другие. Они все похожи. Мы порой даже забудем, какой был первый, который мы посели, а который появился после. Аминь? Конечно. Поэтому в духе мы точно как Иисус. В духе мы точно как Иисус. Он есть первенец, который представляет нас перед Отцом. В нем мы посажены на небесах. Он исповедует нас перед Отцом. Он наш брат. Это не слова. В духе мы точно как Иисус. Не на 100%, потому что он первенец. Но мы похожи на него. Я молюсь, чтобы когда какой-то злой дух придет тебе в дом ночью, будет рассматривать тебя, чтобы он посмотрел и сказал: что-то я пришел сюда, чтобы поймать это Натальи, а я смотрю, тут Иисус лежит. Одета в брюки Натальи красные. Это я помню того, кого мы убивали на Голгофе. Нет, лучше я уйду отсюда. Если он проснется, меня не сдобровать. Они боятся его как огня. Он есть огонь поедающий. Я молюсь, чтобы такие чудеса начались в доме.
чтобы когда ты просыпался от шума, дверь открывается, говорит, что там? Беса кричит, оставь меня в покое. Убегай из дома. Обычно это мы бежим от них. Наступает время. Сила в духе зависит от знания. Аллилуйя. Хорошо, мы идем дальше. Жертва по имени, первая, которая была, жертва по имени, не забывайте об этом. Я прошу, чтобы вы этот вопрос исследовали дальше, потому что у меня не так много времени, чтобы говорить с разных сторон. Я сказал тезисно, вот, но есть детали, которые мы должны понимать, что такое семя и насколько она первородная. Поэтому я сразу заговорил о бизнесмене, который только начинает бизнес. Вы поняли, да? Но в других случаях не так. Иногда семя не обязательно бизнесмен или от денег. Не обязательно. Это что-то другое может быть. Самое главное понять, что это семя. Цель семени, мы сказали, да? Всякая жертва имеет цель. Цель жертвы имени семя – это то, чтобы он принес много плода. И большинство плода мы ожидаем, чтобы они были похожи на семени. Аминь? Вот об этом идет речь. Поэтому, кто посеет деньги, он пожинает что? Кто посеет уважение, он пожинает что? Аллилуйя. То есть семя приносит плоды по роду своему. Кто посеет дом, пожнет дома. Вы скажете, Григорий, мы такие чудеса не видели, а потому что мы так не сели. Кто здесь сидящий взял человека, который не семейный, вы не родственники, и ты почувствовал в сердце, что этот человек ночует, или все у него сгорело, или он приезжий, вот. Он ходит в церковь, стал верующий, но мотается то туда, то сюда, никогда не двора. И ты положил в сердце, нет, Господь, хорошо, я посею, я возьму целую квартиру, я дам, просто подарю. Вы это делали? Не понимаете, рук, чтобы вас не завидовали. Мы еще не... Поэтому сказать, что это не работает, надо сначала попробовать, чтобы сказать, что не работает или работает. Но Библия говорит, Бог поругаем не бывает. Слушайте меня, пожалуйста. Я не зову кого-то, чтобы вы мне подарили квартиру. Я не об этом говорю. Я говорю это для вашей пользы. И всего лишь я открываю духовные принципы, да, где спрятана сила грядущего века. Сила грядущего века не спрятана только в молитве и постах. Нет. Если ты только посей молишься, ты не будешь двигаться как надо в духе. Это самый минимум. Есть много чего требуется, чтобы быть в Боге на высоте. Много чего. Давайте поговорим о второй семени. О второй жертве. Давайте откроем Евреям. Послание апостола Павла к Евреям. Мы прочтем 13 главу с 13 стиха. Итак, выйдем к Нему, к Господу Иисусу, за стан, нося Его поругание. Ибо не имеем здесь постоянного града, но ищем будущего. Итак, будем через Него, через Иисуса Господа. Не перестана, скажи не перестана, приносить Богу жертвы хвали. Раз. То есть плод уст наши, прославляющие имя Его. И не забывать также жертва какое? Благотворение, которое называется благодарностью. Да. И общительностью. Ибо таковы жертвы благоугодны Господу. Вы читали об этом? Все. Поэтому сказать, что жертвы Иисуса достаточно, это ноль. Да, жертва Иисуса самое главное для спасения. Но она недостаточна в других вещах. Павел говорит, сколько жертв здесь он перечисляет? Мы будем приносить Богу жертвы хвали, и он уточняет, что мы поняли, что это такое. Что? Плод уст. Он называет это жертвой.
И также будем приносить благодарение, общительности. И он объясняет, который является благоугодно Богу жертвой. Скажи жертвой. Теперь давайте объясним. Вы поняли, что я сказал, что в Старом Завете люди приходили к Богу и приносили тоже жертвы благодарения. Апостол Павел об этом упоминает в Новом Завете. Подожди. Если ты не согласен с тем, что я говорю сегодня, то ты не научен Богом. Мы Библию перевернули, чтобы понять то, что мы говорим. Мы не шутим. Павел говорит об этом. Хорошо, давайте посмотрим, что это за жертвы и как их приносить. Позже я поговорю с вами о жертвеннике, где жертвенник находится. Смотрите. Жертву хвали, жертву общительности, жертву благодарения. Давайте начнем с конца. Жертву благодарения. Это одно и то же. Давайте посмотрим Бытие, 8 главу, 20 стих. Бытие 8, 20. «И устроили Ной жертвенник Господу, и взял из всякого скота чистого, из всех птиц чистых, и принес во всесожжение на жертвеннике». Это местописание взято из истории библейской, когда Бог решил разрушить все на земле, потому что люди жили в грехах, Богу же надоело смотреть грехи. Отделили Ноя, его семью и ряд птиц и животных в ковчег спасения. Аминь. И когда Бог разрушил все, и все закончилось, и ковчег открылся, и эти 8 душ вышли с богатством, что прежде Ной сделал? Это называется жертва благодарения. Потому что, понимаете, когда Ной шел к этому, он не очень представлял, как это будет. Это всегда так. Когда Бог что-то говорит, ты не можешь представить. Когда все закончилось, да, и везде никого не было, кроме его семьи. То есть сердце вострепетало в нем. Мы об этих вещах просто читаем. Подожди, однажды просыпайся, ты видишь себя, мужа, детей, и на земле никого нету. И Бог говорит, что я всех убил и разрушил, ты их больше не увидишь, потому что все грешники. То есть сердце, он почувствовал, а я-то не чувствую себя самый лучший. И он принес что? Часто ли бывает, что Господь помиловал тебя в чем-то, и ты принес жертву благодарения? Мы даже это не знаем. Мы за лучшее мы говорим: о Господь, я благодарю тебя, аминь. Иногда это недостаточно. Это жертва благодарения. Давайте я прошу вам еще другую жертву благодарения. Пошли, что там же. 12 главу мы читаем 7 стих. Бытие 12:7. «И явился Господь Аврааму и сказал: потомству твоему отдам я землю сию. И Авраам создал там жертвенник Господу, который явился ему». Жертвенник для приношения жертвы. Что это было? Бог сказал Аврааму. До этого вы знаете, как он вел его. И когда он еще раз открылся, ему сказал: Авраам, ходи перед мною свято, старайся, потому что я имею высокий план о тебе. Он сказал: и потомство твоему, вот эту землю, у тебя будет много людей, много детей. И вот эта земля, которая для тебя, как ты ходишь здесь как иностранец, но эта земля будет принадлежать тебе и твоим детям. Это пророчество, потому что это еще нет в реальности. После пророчества, что он сделал? Построить жертвенник, чтобы перенести. Когда-нибудь тебе пророчествовали о том, что скоро ты будешь богатый. И после этого ты пошел домой и сказал: Господи, спасибо тебе. И ты взял что-то ценное и принес Богу, как благодарение. Мы даже не знаем об этом. Авраам часто благодарил Богу, принося Богу благодарение, не получив то, что Бог сказал. Это Новый Завет. Благодарение не должны быть
только на то, что делал Бог, а на то, что Он обещает. Новый Завет – это завет пророческий. Чаще всего вещи звучат в форме обетования. Я сделал с вами то, я сделал вам то, я пошел построить вам дома на небе, ваши имена записаны в книге. То есть вещи, которые мы не знаем, которые Бог говорит, они есть и они еще будут. Я благоволил дать вам царство, и вы примете полноту царства. Сейчас вы имеете Духа Святого как печать, а потом вы знаете его лицом к лицу. Это все идет в форме Новый Завет. Это завет пророческий. Поэтому, когда речь идет о пророчестве, чаще всего, скажи чаще всего, надо благодарить Богу до того, как то, что было пророчественно, не исполнилось. Именно сила благодарения в данном случае, она привлечет силы Божьей, чтобы то, что было тебе пророчественно, она сохранилась. Сатана не арестует это и обязательно исполнится. Но люди об этом даже не знают, что Бог может обещать тебе серьезные вещи, начни давать Ему. Начни давать Ему. Аллилуйя. Аллилуйя. Не понимаете руку. Кому-то здесь Бог пророчески обещал серьезные вещи. Это одно из тайн. Я не сказал, что всегда только так. Нет. Но это один из принципов, который работает без промаха в духе. Без промаха в духе. Когда Бог сказал Аврааму, иди в землю, которую не знаешь, но я поведу тебя оставить дом отца. Вы помните, да? Я говорил об этом недавно. И когда он пришел туда, написано, сразу он построил жертвенник. Бог дает нам порой входить в новое измерение, в новое служение. Мы строим Богу жертвенник? Нет, мы даже не знаем об этом. Когда Бог призывает тебя в новое служение, самое первое должен делать, должен принести Богу жертву. Они укоренят тебя в этом служении. Скажи, жертву благодарения. Жертву благодарения можно принести Богу до, а можно принести Богу после. Потому что иногда бывает, что нечего принести. Но после уместно. Бог не капризен. Если есть, до, он скажет молодец. А если нет, то после тоже скажет молодец. Бог, он другой. Он любовь, и он по-другому на все это смотрит. Первое царство, 9 главу. Просто объясню. Когда Сауль был послан отцом с помощником, они искали ослицы отца, которые потерялись. Они пришли в одном месте, искали, не нашли. Уже на следующий день сказали, надо вернуться. А слуга говорит, а мы слышали, что в этом городе, в Раме, есть один человек. Он живет там. И что бы он ни сказал, происходит. Это пророк Самуил. Пойдем, чтобы спросить у него наш путь дальнейший и что с ослицами. Ослицами, да? Слушайте, что Саул говорит. Мы пойдем к нему, а что мы принесем ему? Такой лексикон у нас нету. Мне кто-то сказал, Григорий, разве не написано, разве Иисус не сказал, даром получили, даром давайте. Поэтому апостолы, когда шли, они не просили деньги до. Они просто служили. Кстати, когда апостолы служили, после этого они вернулись, Иисус спросил, когда я посылаю вас, я запретил вам взять и сумки, и хорошие туфли, и то, и другое. Когда вы вернулись с голыми руками. Они сказали, нет, мы ели, пили, нам давали и то, и другое. Почему? Потому что тот народ знал силу даяния как жертва по имени благодарения. Апостол сказал, нет, у нас все было. Мы оставили сумки, мы вернулись домой, 2 сумки мне подарили. Смотрите, здесь Саул говорит, мы пойдем к пророку. Что мы ему принесем? Когда ты читаешь об этом, понимаете, кто-то говорит, это же Старый Завет. Подожди. Если это Старый Завет, значит в Старом Завете Бог давал пророкам дары, чтобы они продавали их. Подождите. Тогда я не понимаю, тогда Бог меняется. Что в Старом Завете
Бог давал пророке дари, и он говорит, вот вы имеете дари, это ваш бизнес. Они принесут вам деньги, вот тогда начинайте пророчествовать им. То есть даром получили, но не давайте даром. А в Новом Завете даром получили, даром. Тогда это не тот Бог. Так не бывает. Почему, приходя к пророкам, эти люди всегда говорили, надо сначала выбрать, что мы принесем. Вы со мной? Да. Боже, эти пророки, они получили эти дары. Они вообще не Бог, они люди. Просто Бог так помиловал, что для служения сказали, ну ты пророк, Бог помазал его. Но это не бизнес. Почему? Они принимали все это. Я хотел поговорить с некоторыми служителями. Они, вот, даром получили. Да, Иисус не об этом говорил. Он говорил вообще в другом ракурсе. Посмотрим в Новом Завете. Это не одно случай. Вы помните случай, когда царь умирал от болезни, и сказал, Елисей пришел в этот город. Слуга, иди, спроси, умру я или выживу. Но чтобы идти к нему с одним вопросом, надо принести ему дар. И там написано, как дар выглядел. Он собрал много золота, много чего, фрукты, овощи. И нагрузили сколько? 40 верблюд. Это дар маленький. Пророку. И вопрос был в одном. Умру ли я или выживу? Вот. Если этот царь приходит к пророку, то дар по-царски. Аминь. 40 верблюд были загружены с этим, с богатством. И все шли к кому? К пророку. Как вы думаете, пророк это принял? Да. И вы мне хотите сказать, что пророки были бедными? Покажите мне, где это было. Просто там написано об их служении. Бог не касался их. А пророки это принимали. Конечно. Конечно. Только один случай, когда он отказался от Неймана, это написано 4 царство, 5 глава. Это Нейман, потому что он был с другой стороны, а были у них конфликты. Поэтому принять это будет неправильно. Поэтому сказал, время ли брать то и другой. То есть сейчас не то время. Но они это принимали. Почему они не говорили, нет, я просто послужу тебе пророчески. Чем был у тебя только один вопрос. Зачем мне эти витамины скоты? Не было такого. 40 верблюд. Это как 3 газели загрузили то помидорами, а он один живет с помощником. Наверное, позже он раздавал уже бедным. Слишком много. Саул говорит, когда мы пойдем к пророку, что мы принесем? Почему тот не говорит, а зачем приносить? Они же даром должны служить. Нет. Он говорит, а кстати, что же у нас есть? Они начали сказать, ну осталось чуть-чуть. Только некоторые, 200 тысяч рублей. Вот мало осталось. Ну давай ему принесем хотя бы это. Вы не понимаете? Это называется жертва. Чего? Благодарение. Она может быть до, она может быть после. Израиль знали это. От кого они знали? Бог научил их. Бог научил их. Христианин должен понимать и Старый Завет, и Новый Завет. Да, в Новом Завете некоторые вещи чуть-чуть видоизменяются, но суть остается такая же. Жертва Иисуса Христа не делает тебя богатым. Если ты научился сеять, богатство не придет. Я могу пророчествовать тебе миллионы. Если ты не научился этим принципам, пророчество остановится. Есть принципы. В духе эти принципы называются ключи. Те, которые приходят по четвергам, вы знаете об этом. Я говорил, это называется ключи. Я показал тебе дверь. Пророчество иногда это просто дверь и путь, который тебе показал. Но чтобы двигаться туда, у тебя должно быть дополнительно что? Ключи. Конечно. Авраам приступает в новую землю. Это то земля, наверное. С чего я начну? Первое, что он начинает, он строит жертвенник. Он строит жертвенник. Павел опять говорил, апостол Павел говорил, жертвы хвали. Но он там объяснил, жертвы хвали, плод уст наш. Всякий ли раз, когда мы поем Богу песни, является жертвой хвали? Нет. Это может быть служение, но не жертва. Бог не требует от нас только жертвы.
Иногда он просто принимает наше служение. Не всякое служение является жертвой. Иногда я служу, я не вижу, что я отдаю себе в жертву. А бывают те служения, которые я иногда служу, я понимаю, что это для меня жертвой. Да. Потому что само слово «жертва» говорит о том, что то, что тебе стоит, для тебя очень ценно, да? Но мы любим говорить как бизнесмены, очень дорого стоит, да? Очень ценно, да? Который ты не хочешь отдавать. И понимаешь, если ты это отдаешь, у тебя образуется дырка большая. То есть дефицит у тебя будет в этом плане. И ты не знаешь, откуда это закрыто. Вот это называется жертва. Поэтому, когда у меня есть сила молиться, я молюсь за тебя, это может быть не жертва. Но когда я не хочу молиться, вообще у меня все болит, горло уже, не могу говорить, но надо. Господи, ну ладно. Это уже жертва. Вы понимаете меня? Поэтому Павел говорит о жертве хвали. Есть одно местописание, Деяния апостолов, когда Павел и Сила были арестованы, их держали в темнице. Судьба была такая, что их могут убить на следующий день. И всю ночь они не спали, несмотря на усталость, на давление, они что делали? Они поклонялись Богу. Вот это была жертва. И что произошло? Кто пришел туда? Ангел. Бог всегда реагирует на жертву. Вот такие формы поклонения, это для них жертва. Это не то место, где надо поклоняться. Это не то время, когда надо поклоняться. Это вообще мы дышим запахом смерти. Мы вообще, и мы не видим защиту Бога. И страдания у нас. Какое там веселье поклонение? Мы можем поклоняться, когда у нас весело на сердце, как Яков говорит. Кто веселится, пусть поет песни. А бывает, это не жертва, а бывает, когда все вообще плохо. И зарплаты не дали, а если дали кусок, то украли в транспорт. И сидишь в большом холодильнике, кто-то там повесился. И ты думаешь, Господи, я с церкви ехал, за меня вообще пастор молился. А откуда такие бисквиты? Уже 3 дня. Если начать петь Господу и молиться, это будет жертвой. Чудо придет. Это называется жертва хвали, плоды уст. Он также говорил здесь жертва общительности. Как вы это понимаете? Всякий раз, когда вы встречаетесь, общаетесь за чашей кофе, это есть жертва общительности? Нет. Это тоже нужно, потому что мы люди, мы должны и можем общаться. Но есть другое общение, которое Бог называет жертвой. Но сейчас вы тут можете сами добавить. Понимая суть жертвы, вы можете уже понять, что это такое. Какая форма общения называется жертвой? Это жертва общительности. Аллилуйя. Я не буду раскрывать это, потому что по сути вы уже понимаете, по сравнению с жертвой уст, да, жертва общительности точно так же. То есть когда не хочется, когда вообще не хочу никого видеть. Когда все плохо. Когда меня не любят. Все плохо об мне говорят. Они еще хотят, чтобы я сел вместе, пили чай. То есть когда все внутри говорит нет, пусть это будет жертва. Аминь. Всякая жертва приносит прорыв, изменение. Это будет чудесное изменение, это чудо. Давайте откроем Римлянам. Мы прочтем послание апостола Павла к Римлянам, 12 главу. Ну, учители уже знают, с 1 стиха. Итак, умоляю вас, братья и сестры, милосердием Божиим, представьте тела ваши в жертву. Аминь. И дальше слушайте цели. Почему? Для чего? Для разумного, помазанного служения. Помазание – это дело духа, но она живет в теле.
Поэтому, когда я касаюсь тебя, ты чувствуешь движение духа. Аллилуйя. Или когда я говорю слово из моего тела, ты чувствуешь движение духа. Или когда я повелеваю демону, выйди, он там не останется. Аллилуйя. Итак, помазание – это удел духа, но она живет в теле, она дружит с телом. Чтобы помазание начало оставаться в тебе и росло, или чтобы помазание касалось тебя, надо бы, чтобы тело может быть навсегда. А если не получается, то хоть время от времени давать его куда? Кому? Для чего? Аминь. Многие из нас хотят служить Богу. Григорий, где ты меня видишь? Я хочу быть служителем. Какой у меня дар? Успокойся. Ты можешь иметь 10 даров и быть бесполезным в Царство Божие. Отдавать тело Богу в жертву. В данном случае пахнет рабством. Вы читали об Иисусе, что Он Сын Божий, но в других местах Писания написано, Он раб Божий. Когда тело хочет насладиться отдыхом, или что-то еще, или болит, но ты действуешь. Или когда тело тянет тебя к греху, ты не можешь не курить или не пить. Ты бьешь себя, говоришь, нет, пастись. Все, закрывайся комнату. Господи, я не планировал паститься, но я чувствую, что это грех, курение меня не оставит. Все, сегодня я не буду кушать. Господи, измени меня, чтобы реакция моего тела была другой. Это тоже не жертва. То есть жертва, когда ты изнуряешь тело ради благих вещей в Боге. Аминь. Или ради служения людям. Представьте тело ваше. Ты ищешь дары. У тебя есть способность представлять свое тело Богу жертву. Слушайте, там написано живую жертву. Живая. Вы понимаете, апостол Павел добавляет это слово специально. Живая. Сначала, конечно, скажет святую. Тут надо пахнуть без греха. Но еще и живая. Что такое живая жертва? Когда Авраам берет овечку, связывает. Когда связывает животное соглашается спокойно, смотрит, хорошо, что ты меня связываешь. Что делает? Прорывается. То есть надо удержать и связать. И потом кладут и берут нож. И режут. Это боль. Это значит, что жертва, когда мы даем плоть в жертву, это значит, что мы претерпим и преодолеваем боли. Это может быть даже физическая боль. Это может быть даже боль в сердце, не физически, а душа разрывается. Господи, зачем же? Не хочу. Вообще убежали бы отсюда. Не хочу. И меня вообще бока болят. Не могу. Ну ладно. То есть вот это ты идешь через боль. Понимаете, в нашем христианстве слишком много хороших слов. Что Бог, благословение Господне, помазание боли не делает. Кто вам так сказал? Кто вам так сказал? Что Бог помазал тебе, ты должен пережить боли на земле. В каких-то вещах ты будешь опустошен, сказать, зачем мне все это надо? Конечно. И Павел говорит, цели для чего? Для благоугодного служения Богу. Чтобы ты действовал в силе Духа, в помазании. Иногда надо изнурять тело. В постах, в молитвах. Павел об этом говорит. Мы не постимся, не молимся. Мы действуем только, когда нам удобно. Когда ничего не болит. Вообще мы очень сыты. И ты еще говоришь, что дары будут проявляться. Я вообще сомневаюсь. Скорее всего, это будет дьявол через кого-то. Есть путь. Умоляю вас, братья и сестры. Он даже умоляет. Он понимает, что мы так просто не согласимся. Нас просто не возьмешь. Он поэтому умоляет, говорит, умоляю вас. Вы хотите благогодное служение Богу, чтобы вы действовали в духе. Когда Павел говорит о служении в Новом Завете, он имеет в виду служение не осуждение, а служение к жизни. Служение не по плоти, а служение в духе. Он это говорит. Служение в духе не бывает просто так. Служение в духе означает движение духа, помазание, сила Божия, власть именем Иисуса. Это не приходит просто потому, что ты это хочешь. Мало ли, что мы хотим на земле. Бог не обращает внимание на все хотения. Мало ли, что мы мечтаем.
жертва. Это жертва по имени... Какое имя у него? По имени тела. Скажи по имени тела. Пусть Господь презрит на то, когда ты изнурял тело ради дела Божия. Аминь. Следующая жертва. Новозаветная. Много. Когда мы читали Откровение 8 глава 3 стих, там написано, что перед престолом Божиим есть жертвенник золотой притом. И на этом жертвеннике вокруг есть служители и ангелы, которые берут кадильницу, да, они полагают на жертвеннике, а потом я предполагаю, что там есть огонь. Или внутри бывает огонь. Есть другие местописания, которые говорят, что ангел выходит из огня жертвенника. То есть там есть огонь, который горит, не утихает. И поднимается молитва святых в форме фимиам. Фимиам – это некий дым, но она не такая черная, но просто как совокупие запахов. Это называется фимиам. И Бог обоняет, то есть молитвы некоторые молитвы, Бог не слышит их только. Кроме слышания, Он еще и нюхает их. Некоторые молитвы Бог только слышит, а другие молитвы Он не только слышит, но и нюхает. Вот это то, о чем мы читали. Эти молитвы для Бога являются жертвой. Итак, это 6 пункт, да? Жертва по имени молитвы святых. Откуда взять эту молитву? Что это за молитва? Прежде всего, это молитва, которая соответствует Писанию, о которой Павел говорит к римлянам, 8 глава, 27-26. Когда мы даже не знаем, о чем молиться и как должно. Дух Святой, Дух Иисуса Христа ведет нас в молитву воздыханием неизреченным. И там написано, что все, что происходит так, в данном случае, угодно Богу. Потому что Дух молится по воле Божьей. А есть другая молитва, которая называется молитва ходатайства. Не обязательно Дух Святой наполнил нас. Нет. Это мы решили молиться. Не всякое ходатайство является жертвой. Вы со мной? Есть, мы молимся друг за друга. Что такое ходатайство? Это молиться за ближнего, да, перед Богом, в хорошем смысле. Боже, он что-то сделал плохо, Господь, прости, пожалуйста. То есть уговаривать Бога в пользу другого человека. Но не всякая молитва ходатайства является жертвой. Самая первая молитва ходатайства, которая является жертвой, когда не от духа, но от нас, но в духе, это когда мы можем усиленно, слушайте меня, пожалуйста, усиленно молиться за врагов. Давай я переверну твое представление о Боге. Усиленно не просто молиться, но усиленно молиться за врагов. В этой усиленной молитве есть еще и даяние. Есть еще и посты. Или, когда мы услышали, что у ближнего есть какая-то серьезная проблема. Может быть, член церкви, может быть, брат или сестра, служитель. И мы понимаем, что в этой проблеме, скорее всего, или Бог разбирается с ним, потому что он плохо вел себя где-то, или просто его собственный промах. И мы понимаем, что все становится хуже, хуже и хуже. И мы говорим: Господь, хорошо. Нет, это наша сестра, наш брат, надо молиться.
ты никому не говоришь. Ты отделяешь себя для молитвы. Может быть, в течение 2 часов, может, в течение полдня. Ты читаешь местописание, ты молишься. О, Господь, ну почему? Ну, Господь. А иногда ты добавляешь пост. Хотя бы с 6 до 4. За кого-то. А для служителей он таким образом молится время от времени за то или за место, где он служит. А для пасторов он так и делает, это называется жертвой. Не всякая молитва пастора бывает жертвенная. Не всегда. Поэтому есть молитва с постами, которые Бог не только слышит, но Он обоняет. И для Бога называется жертвой. Я не хотел бы много говорить об этом. Пусть Бог даст нам мудрости. Это невозможно навязать кого-то, что начни совершать молитву жертвы. Не получается. Это должно прийти в сердце. И это не всегда. Это от случая к случаю. В некоторых случаях обычная молитва нормальна. Молитва веры. А в других случаях тут надо глубже идти, с постами, унывая перед Богом, крича к Нему. То есть по-разному. Чаще всего это ходатайство. Это жертва по имени молитва с постом. Давайте посмотрим на последнее сегодня. И мы на это остановимся. Жертва по имени. Давайте мы прочтем местописание. Прочтем 1 Царств, 15 главу. Мы читаем с 20 стиха, 20-23. «И сказал Сауль Самуилу: я послушал голоса Господа, пошел в путь, куда послал меня Господь, и привел Агага, царя Амаликитянского, и Амалика истребил. Народ же из добычи, из овец, волов, взял лучшее из заклятого для жертвоприношения Господу Богу твоему в Галгале. И отвечал Самуил: неужели всесожжения и жертвы столь же приятны Господу, как послушание голоса Его? Послушание лучше жертвы, и повиновение лучше туков овнов. А непокорности есть такой же грех, как и колдовство. Есть такое, это местописание, я с многими разговаривал. Вот, люди понимают это местописание, чтобы вычеркнуть, что в Новом Завете жертвоприношения не нужны. Или жертвы не нужны. Но я же прочитал вам устами апостолов, которые указывают на конкретные жертвы. В Новом Завете нужно только послушание. Подожди. И в Старом Завете нужно было тоже послушание. Послушание нужно не только в Новом Завете. Это я читаю в Старом Завете. Весь вопрос, кому слушаться и как. Видите, как Сауль, царь, говорит: я послушал голос Бога твоего. Он мне сказал идти истреблять Амалики, я сделал это. Но царь их вел себя так, выглядит так, что мы помиловали, ты рассудишь. И ты сказал все, и даже животные надо убить. Но когда мы убивали животные, народ, который был со мной, увидел, что там были такие тучные, красивые, с таким жиром. Вот. Это подходит для жертвы лучшего Бога. Поэтому мы отделили это. Видите, он послушался, но по-своему. Поэтому он говорит об этом спокойно. Я послушался глаз Бога. То есть послушание у Саула и послушание у Самуила разные. Чтобы понять, о чем они тут говорят, надо вернуться к началу. Это домашнее задание. Когда он помазал его, что он ему сказал? Когда он совершил первую победу, после этого, что он ему сказал? По логике, он ничего как будто бы, в кавычках, по-человечески, ничего плохого не сделал. Но этого царя просили прощения, мы удержали его, может быть, ты придешь, если убить, мы убьем. В конце концов, они убили его. Но уже не он, а сам Самуил.
А овцы, овны надо истреблять. Но когда мы истребляем, мы видим, что некоторые вещи там точно, как мы часто приводим к Богу в жертву. Поэтому мы не для себя взяли, а Бог дал нам победу. Мы отделили некоторые овцы и принесли Богу. Вроде все сходится. Послушание от послушания розни. Не всякое послушание является жертвой. Поэтому, когда мы говорим перед Богом, что мы послушны, Бог это послушание не видит жертвы. А есть другое послушание, которое Бог видит как жертву. Поэтому еще одна форма жертвы называется жертва по имени покорности. Скажи покорность. Послушание и покорность – это одно и то же. Но я в русском языке не очень силен. Я оставляю это некоторым. Послушание и покорность – это одно и то же. Служить людям, чтобы они послушались вере. Или служить людям, чтобы они покорились вере. Это одно и то же. Хорошо. Откроем Евреям. Теперь мы читаем Новый Завет. 13 главу, 17 стих. До этого он говорит, не забывайте также благотворение. Повинуйтесь наставникам вашим и будьте чего? Это тоже жертва. Понимаете, если в 16 стихе через запятая не было добавлено, ибо таковы жертвы угодно Богу, мы бы не поняли, что это жертва общительности. Вот здесь просто не добавлено. Но смысл одно и то же. Эта глава, он учит о жертвенности. Разные формы. Покорности. Он говорит о послушании, потом он говорит, будьте покорными. Кому? Вопрос был, что Бог помазал Саула, и он давал ему общее наставление. Но в деталях он должен был послушен кому? Не Богу, а Самуилу. Поэтому, когда он помазал его, он сказал, иди, делай, что теперь может рука твоя. Но когда ты успокойся, жди меня. Когда я приду, принесу жертву. Я верю, что эта жертва была, чтобы за него, чтобы Бог утвердил его. Бог может призвать тебя куда-то, но пока еще не дать тебе, не утвердить тебя. Чтобы ты был утвержден в том, куда Бог тебя вел, Бог найдет человека. Он сделает через человека, не сам. Бог не любит делать вещи в одиночку. А мы порой не хотим быть послушными. Поэтому он говорит, я послушался Господу. Он говорит, нет, не так. Я же сказал, жди меня. Я же сказал, что жертвы надо, только я должен принести. Я же сказал, что не оставляй ничего. Не важно, что тебе соблазняет, что это угодно Богу. Но я же. Заметьте, когда он принес эти жертвы, Бог с неба не ударил его молнией, что ты плохо сделал. Все выглядит, как будто все хорошо. Но пророк приходит, говорит, нет, не так. Ты должен был услышать меня. Павел говорит, будьте покорными. Кому? Мне кто-то сказал, мы все имеем Дух Божий, мы все имеем Писание, я умею читать Библию, умею молиться, слушать голос Духа Святого. Зачем мне слушать священникам? Они такие же, как я. Разве там не написано? Книга Откровения. От Иисуса Христа, который омыл нас своей кровью и соделал нас царями и священниками. Кого? Кого? Всех. А кто тогда меня должен еще учить? Кто? А там написано. Давайте откроем 1 Петра. Это, конечно, сложный вопрос, потому что наставник тоже человек, может порой говорить вещи, которые вообще не истина, сам может заблудиться. Поэтому, конечно, это спорный вопрос. Но есть Божьи стандарты. 1 Петра, 5 глава, с 1 стиха. Он говорит о пастырях. Умоляю вас, он даже умоляет их. Пасите Божьи стада, которые у вас есть, надзирая над ними не принужденно, но охотно и богоугодно, не для гнусной цели,
но из усердия, не господствуя над церковью, наследием Божьим, но подавая пример, хороший пример. Потому что когда явится пастырь-начальник, о Господи, помилуй. Может быть, не надо быть пастыром. Ну, дальше он говорит, 5 стих. Также младшие, повинуйтесь пасторам вашим. Все же, подчиняясь друг другу, облекитесь смиренномудрие, потому что Бог гордым противится, а смиренный дает благодать. Слушайте меня, пожалуйста. Чтобы человек был покорным, у него должно быть достаточно смирения. Вы заметите, он говорит о пастырах. Пастырах он устрашает чем? Что придет пастырь-начальник. А младший он устрашает чем? Что Бог гордым противится. Противоположность гордости это что? Смирение. Поэтому покорности это послушание в глубокое смирение. Заметьте, Павел любит такие рискованные вещи говорить. Он говорит, жены, будьте послушны мужам во всем. Вообще это риск. А если муж сошел с ума? Понимаете? То есть он говорит глубокие вещи. Точно так же здесь. Он говорит, будьте покорными. Все. Не просто послушные, но послушание с смирением. Это покорность. Покорность это как иго. То есть положил на тебя, не хочешь, но тащишь. Теперь вопрос. Кому быть покорным? Богу или человеку? А он тут говорит. Человеку. А если человек сам попал в заблуждение? Я верю. Если человек тренируется, культивирует покорность служителям, когда служители попадут не туда, куда надо, Бог вытащит этого человека и направит в другое направление. Тогда мы не понимаем могущество Бога. Тогда мы не понимаем могущество Бога. Бог могущественный. Он защитит человека. Потому что он видит, что человек смиренный, это человек покорный. Если те пойдут не туда, Бог остановит и поведет в другое направление. Он Бог, Он может. Он может. Если мы пошли в ад с служителями, тогда в нас не было покорности. Бог, ведя покорность, Он выведет тебя оттуда. Он выведет. Да, есть мелкие вопросы там, о финансах, о устройстве церкви, там мы все можем запутаться. Но я говорю о конкретных вещах, которые жизнь и смерть. Бог вытащит тебя туда. Поэтому не бойся быть покорным. Но мы не можем быть покорным, потому что у нас есть альтернативные знания. Вы помните, я говорю об этом в четверг? Альтернативные знания. Они искушают нас, что покорность у нас не пахнет. Мы не можем быть. Самое первое – это недостатки смирения. Это местописание меня отрезвило в вопросе покорности. Я начал вникать в это местописание не после того, как стал пастором. До этого. Поэтому я старался и стараюсь. Давид, который мы хвалимся, потому что сам Бог хвалится им, говоря, даже Иисус принял имя сын Давидова. Это высокое положение в Боге, чтобы он стал называться твоим именем. Одна из вещей, которая была сильна у Давида, он был слабым в многих вещах. Он мог убить не того, когда надо убивать, мог брать чужую жену. Но одна из вещей, которая была очень сильна в Давиде, это смирение. Иногда, когда ты читаешь о Давиде, ты не видишь там смирение. Он боевик, человек, который любит убивать. Но он был очень смиренный. Не только перед Богом, но и перед людьми. Когда Саул уже бесноватый преследует его, Давид говорит, нет, я этого помазанника не трону. Но в данном случае, когда он говорит так, на него больше помазание царя, чем на того. Потому что от него дух уже ушел. Он это знает.
чтобы без уходили, это он играет, чтобы ему стали... То есть они поняли, что происходит с царем. И он сказал, я его никогда не ударю, не оскорблю. И когда он посылал его куда-то, он делал все, как говорил Саул. Это написано в Библии. Куда бы он ни посылали его. Поэтому даже сын Саула, да? Иоаннафан. Он даже удивился, как, папа, ты можешь истреблять Давида. Да, он даже удивился, папа, но он такой преданный тебе. У нас бывает такая покорность? Не поднимайте руку, потому что руки не будет. То есть я имею в виду, никто не сможет поднять руки. У нас нет такой покорности. У нас нет такой покорности. Не дай Бог, что это наставник не то сказал, не то сделал. Все взорвались. Мы ждали только случая, чтобы потопать ногами. Понимаете, если наставники не нужны были, тогда Бог бы не ставил наставника на служение. Павел, Петр, почему он говорит, дети, вы все наполнены духом, уберите наставника, они вас лгут. Нет такого. Нет такого. Итак, есть самая высокая жертва, которую мы можем приносить Богу. Эта жертва называется жертва покорности. Жертва покорности. Почему он сказал, все сожжения и другие жертвы, разве они лучше, чем послушание? Видите, как он сравнивает. Это не значит, что другие не нужны. Но он показывает, что именно вот это больше. Поэтому даже если в чем-то у тебя не получается с этими жертвами, но есть высокая жертва, которая перекрывает другие. Это жертва покорности. Жертва покорности. Вообще-то все я это говорил, чтобы привести вас к этому. Мы живем в поколении, которое не только не послушны, и вообще о покорности невозможно говорить. В церквах бунт, в церквах трение, в церквах непокорность, непослушание. В наших домах с нашими детьми ссоры постоянно. Дети восстают против родителей. Павел говорил об этом. Наступает время. Наступает время, когда люди будут непокорными, непослушными. Это происходит везде, не только дети маленькие. И в церквах мы непослушны друг другу. Там написано, все же будьте послушны друг другу. Аминь. Есть время. Вы заметите, что есть время, когда я вас слушаюсь. Есть некоторые люди, которые говорят, ну, Григорий, проходит время, я становлюсь так. Мне сказали, я начал на это работать. Потому что я тоже человек. Но так я не могу сказать о большинстве из вас. Сказали так, проходит 2 недели. А Григорий говорит, ну, мало ли Григорий, что там думает. Он тоже человек. А что, если он ошибся? А я понимаю по-другому. Я-то не против. Ты можешь понимать по-другому. Когда Петр говорит об этом, он имеет в виду, что люди в церкви, они ничего не понимают. Если это было бы написано в Старом Завете, кто-то бы сказал, ну, священник был наполнен духом, а основная масса не была наполнена. Но это написано в Новом Завете, где они говорят, вы все священники и цари. У вас всех есть Дух Святой. Но в то же время он говорит, но вы должны быть покорны наставникам. Никакой покорности у народа Божьего сегодня. Никакой. Бывает иногда послушание где-то, но это послушание, когда человек коробит себя внутри, говорит, ну ладно, сделай, ну что поделаешь. И потом мы ждем благословения. Потому что Бог поднимает и покорных. Иногда, когда тебе говорят что-то делать, ты не чувствуешь ни энтузиазм, ни помазание. Делай. Вы заметите, те, с которыми сейчас я поддерживаю некоторые дорогие служения, они могут сказать вам, я порой заранее ничего не говорю. Я прихожу, беру руку, потом говорю, иди пророчествуй. И они удивляются, что они начнут пророчествовать. Вы видите это? Когда он будет думать, Григорий, ты меня посылаешь, но я не уверен, я думаю по-другому, ничего не будет. Ничего не будет. Ничего не будет. Когда ты начинаешь действовать покорности, благодать Божья приходит на тебя.
А когда у тебя свое мнение, я так не думаю. Мне сказал, возьми руки там, а я так не думаю. Григорий просто понимает, а вот я так сделаю. Ну посмотрим, что будет. Ничего не будет. Даже если у тебя есть помазание, оно не будет работать. Помазание работает в сердце те, которые покорны. Это трудный путь, потому что мы с детства были воспитаны бунтарями. Кто-то может сказать, что его ребенок очень покорен у себя дома. Вообще мы об этом не хотим даже говорить. Когда они маленькие, я еще представляю, когда они вырастут, Господи, порой думаешь, а если из-за возраста не смогу там сам наливать воду, кто меня будет наливать? А иногда такие мысли приходят, потому что ты видишь, как они ведут себя. Они считают, что мы там старые фуфайки. Конечно. И вот такой ребенок хочет быть помазан в церкви. У меня нонсенс, не получится. Поэтому наши дети, написано, дети ваши, они будут видеть видение, они будут делать то. Много детей вы слышите в церквах. У пасторов, которые пророчествуют, которые видят видение. Вы видели их? Нету. Если взять и меня, в том числе много пасторов в этом городе, скорее всего, один ребенок видит видение или ангела. Один из 100. Все начинается в доме. Многие женщины хотят служить Богу. Какие у вас отношения с мужами? Вы в послушании? Да, он не то понимает. Вот я тут такая крутая, меня же Григорий помазал. Вот я ошибся, потому что она не будет работать. Помазание действует через покорных людей. Я не покорный, но я заставляю себя быть покорным. Это выбор. В прошлый раз сестра Неля говорила об этом. Это выбор. Надо тренировать волю, сказать, как бы меня не коробили иное мнение, я скажу, нет, я послушаюсь. Пройдет время, это для тебя станет простая вещь. Ты не будешь чувствовать унижение, потому что ты послушался. Послушаться – это не унижение. Вообще для меня послушаться – это даже хорошо. Я сваливаю на него, который меня послал, ответственность. Я говорю, Господи, я делал, как он сказал, у него спроси. Понимаете, просто надо знать эти тонкости. У него спроси. Он сказал, вот, он же пастор. Вот я сделал, как он сказал. Вопросы никак. Бог скажи, хорошо, успокойся, я пойду к нему. Конечно. Сними себе ответственность. Когда ты говоришь, что не так, а я по-своему, Бог спросит тебя. Я вообще верю. Есть некоторые бичевания, которые будут биты на небе. Знаете об этом, что в Царство Божие, где вы читаете, не бывает ни слезы, ни боли. Вы читали об этом? Вы не то читали. Там будут слезы и боли. Иисус сказал, кто знал, но учили неправильно, что будет делать? Где? Там вы прочее спасется, но сначала ремня по бокам, по почкам, по хвосту. Это написано в Библии. Но, конечно, ремня не написано. Но Иисус сказал, побьют. Он сказал, некоторые побьют чуть-чуть, а другие побьют сильно, много. Я думаю, а где это будет в аду? Нет, Бог сказал, они спасутся. То есть, и вы говорите, что на небе не будет слезы. Позже не будет. Но до этого сколько слез и криков. Это написано в Библии. За что? Братья и сестры, так и будет. Когда вы читаете Библию, вы должны видеть, как все выглядит. Иисус так сказал, которые знали, научили плохо, возьмут на небе, будут бить много. Это не в аду, у судилища Христовой. Там будет маленькая камера, куда будет водить всех. Я не знаю, как там ремень будет выглядеть. Я не знаю, как это будет, потому что мы будем духами. Как бьют духов? Вы знаете, что иногда, однажды я изгонял одного демона, я сказал так, я ломаю тебе ребра во имя Иисуса. И я помню, что это бесы выше с человека бежали вот так. Ай! Понимаете, это личности. Они духи, но они личности. То есть они могут чувствовать, что боли. Иногда можно бить им по ребрам. Теперь я представляю, когда ты будешь на небе, и я, по милости Божьей, конечно, да сохрани нас Бог до оного дня. Не дай Бог. Когда Господь будет бить много, ты скажешь, Господи, верни меня на землю, я все исправлю, я начну быть покорным. Бог сказал, поздно. Пока 100 ударов не потерпишь,
После не вытер с тебя, там написано на небе, все слезенки, что сделать? Все слезы утирают. Когда? Не сразу, после. Братья и сестры, мы не всегда видим Евангелие правильно. Прими сегодня решение. Я сам принимаю. Я хочу это принять. Да поможет мне Бог. Быть послушным и покорным Богу и людям, которые имеют определенный духовный статус над нами. Там в Библии назвать их наставниками. Аминь. Когда будет промах, помолись на колени, скажи: Господь, я всего лишь был послушным. Не хочу, чтобы ты спрашивал. Ты же справедливый Бог. У него спрашивай. Я говорю тебе, Бог по ругам не бывает. Все вопросы перейдет к нему. Поэтому не бойся быть. Это даже хорошо. Я очень люблю проявлять послушание. Особенно в духовных вещах. Я не верю, кому попало. Но когда речь идет о духовных вещах, если человек чуть-чуть больше меня знает, то, что он говорит, я порой чувствую искушение, есть альтернативное мнение. Я постараюсь делать, как он говорит. Я начал видеть благословение. Поверьте мне, если в церкви, где я был воспитан, во многих вещах я не проявлял покорность, я бы здесь не стоял бы. Многие хотели быть пасторами, их срезали, сказали: нет, никуда не пойдешь. Но мне позволили. Потому что Григорий плохой не пожелает. Давайте фамилию. Тебя будут миловать. Поэтому Бог любил миловать Давида. Он совершал такие грехи, которые Саул не сделал. Но Бог миловал его. А Саул отверг все. Почему? Давид был послушен. Он, по крайней мере, старался. Да, когда он согрешил, это было непослушание. Но он покаялся, а потом больше он такой больше не делал. То есть он старался быть послушным, покорным. Когда Саул, будучи уже чуть-чуть сумасшедший, куда-то послали его, он все равно шел, они говорят: да, не хочу. Он шел, делал, в Библии написано, он делал точно, как Саул просил. Для меня вообще это откровение. Это откровение. Когда я смотрю, Давид был на высоте. Не зря эти женщины пели песни: Саул убил 1000, а Давид 10 000. То есть помазание Давида уже давали свой знак. Но несмотря на это, он говорит: нет, я руку не подниму. Нет. Когда он говорит делать, он что делал? Может быть, он понимал, что это ошибочно, он делал. Почему? Давид скажет: Господь, я сделал, потому что твой помазанник сказал. А он тоже помазанник. Вообще он новый помазанник. Но он делал. Это называется покорность. Покорность – это самая лучшая жертва. Хочешь служить Богу, хочешь расти в духе, хочешь действовать в дарах, хочешь сгонять бесов, научись покорно. Если ты не покорный, когда будешь сгонять бесов, они на тебя нападут. Непокорность – это такой грех, который привлекает тьму. Который привлекает лежит дары. Что он говорит? Непокорность есть такой грех, как и колдовство. Написано в Библии. Непокорность. В чем-то я проявил непослушание. Бог говорит: да, похоже на колдунья. К тебе будет привлекаться что? Тьма. Царство тьмы. Бесы. Поэтому не дар от Бога работает у тебя, а уже дар от сатаны. Почему? Непокорность. Давайте начнем быть покорными. Аминь. Конечно же, сначала Богу. Но если есть люди, которые стараются нас направить не к греху. Когда речь идет о грехах, не дружи ни с кем. Но если речь идет о вещах, которые ты видишь, что там греха нету. Даже если тебе трудно или непонятно, или ты думаешь по-другому, но сначала сделай, как он сказал, а потом ты сделай по-другому, как ты понимаешь. Но делай сначала то, что он сказал. Почему? Потому что статус такой. А если он посоветовал тебе, ты сделал неправильно, Бог не даст ему покоя. Вы так, понимаете, мы порой думаем, что Бог где-то живет далеко. Бог живет в нас. Поверьте мне, у некоторых служителей часто бывает мучение. Сидит там и мучится внутри, сам не знает почему. Потому что насоветовали людям не то. Бог работает. Так что не думай, что он вот не туда, вот он живет там, кушает хорошо. Это не так. Мучаются эти служители. Я вам говорю тайны. А чтобы ты сняли с себя бичевание и на земле, и там, постарайся быть покорным.
Скажи аминь. Теперь возьмем камни и бросим на него. Давайте станем. Отец Небесный, мы просим, чтобы Ты учили нас, Господь, жить победоносной жизнью. Мы знаем, что самой главной жертвой – это ту жертву, которую Ты принес себе самому. Жертву Иисуса, который дает нам доступ к Тебе. Спасибо Тебе и низкий поклон.